Вьюга, там что происходит-то? Это какой-то капец, я дверь не закрыла. Это кто там? Здравствуйте. Вы что тут делаете все? Собачий вольер. Нормально. Вы ничего не перепутали? А? Петя, ты куда своих жен завел? Яша. Нормально. Юга, у вас что, гости сегодня непрошенные? А, Вьюга? Хорошо вдвоем дурачиться, да? Две дурочки. А, кость нашла?